история наших игр. И надо подготовить их тоже. Поэтому вот процесс рабочий, орешка идет с утра до ночи. Если кто-то думает, что а, это фигня, не фигня. Трудоемки, писанина есть, и ссылки, названия тоже. Надо сделать. А, вот, кстати, Сергей Павлович, в Васюках в шахматы, да, это название. Увага! Иду! Так, перша на безпека, так, ключка у Олега Коваленко улетела. Улетела ключка. Поломалась ключка, боже! Щелчок! Черенок! Ну, поломанной ключкой нельзя играть, Валентинович, вот как сейчас правило? Он с поломанной крюшкой играет сейчас. А ну знатоки! Но это же порушение правил. Сейчас порушение правил. Грубые С поломанной на монакари это. Вы что? Ну а почему арбитр не останавливает? Ну вот смотри, какая крючка оригинальная. Это впервые такое я вижу. Боже мой. Ну, что ты будешь делать? Это что-то невероятное. Сейчас на такие напишут, Валерий Иванович. Черенок напополам. Не, ну. это стопроцентная остановка игры по-любому. Вратаря крючки ломаются редко, но игра продолжается. Да, надо бежать в магазин спортовары на космонавтов или на киевскую. Да? На базар. Да. базар уже закрыт сейчас. Ну что ты будешь, продолжается игра, и эта крючка прямо вызывает улыбку. Как будто решили без паузы играть. Ну вот даже столкновение и с ключкой этой тоже. Ну, момент вообще изумительный. 0-0. 6,5 завершается. Так, сделаю паузу.